Итак, структура, используемая в Acer E310 оболочке, реализована и состоит следующим образом. Как видим, на стартовой странице располагается небольшое подменю неизменяемых иконок в количестве 8 штук, а также небольшая панелечка, которая, собственно говоря, является ответственной за вызов рабочих столов, на которых в свою очередь располагаются иконки виджетов, а также ярлыки приложений. Все довольно устроено, довольно неплохо, хотя на первых порах все же пользователю придется также провести некий период, скажем так, привыкания. Кроме того, имеется отдельный рабочий стол, который можно назвать главным. На него пользователь не может добавить ярлыки, либо же э, им, виджеты. Здесь находится циферблат часов, как видим, чуть более меньшим располагается э, дата, а также время будильника того же. А также э, чуть, еще чуть ниже находятся э, регистраторы пропущенных вызовов, а также новых СМС сообщений. Перелистывание от этого экрана осуществляется очень простенько. Как видим, достаточно лишь немножко прикоснуться пальцем. Что касается вот этих неизменяемых ярлыков, они, собственно говоря, и остаются даже, когда пользователь переходит в главное меню. Само же главное меню состоит из четырех страниц которые, к слову говоря, даже пронумерованы, хотя здесь вот видеть их довольно сложно, но максимально приблизил, разобраться можно. Вот. О подпунктах меню и настройках говорить не будем, об этом все детально рассказано в обзоре на нашем ресурсе. Что же касается еще оболочки, интересным можно назвать вот этот под, по, вот это под меню сигнализатор. Здесь, как видим, расположены все беспроводные модули. Показывается э, за, заряд аккумулятора, а также все необходимые другие технические ярлыки. Доступ осуществляется очень и очень просто. Достаточно лишь перевести пальцем э, в некоторой мере по диагонали. Конечно, если кто быстро это умеет делать. Здесь же, как видим, можно выставить сигнализатор часов, так называемый будильник. И прочие технические мелочи. В следующем обзоре, который выйдет у нас в понедельник, мы поговорим о таком малоизвестном в Украине планшете, как 3Q в модификации с Android 2.3.3 и, э, и процессором NVIDIA Tegra с 1 ГГц оперативной памяти NVIDIA Tegra 2 извините. Э, насколько удобен э, и практичен планшет а также насколько велики его позиции для завоевания хотя бы небольшой доли украинского рынка планшетов об этом всем обзор в понедельник.